Речь пойдет о проекте Сетевого университета фундаментальной науки и технологий, как вы видите, представлен на слайде. Видно, кем он разрабатывался. Он был, наверное, в наиболее завершенном виде представлен действительно на архипелаге 2022 в Севастополе летом этого года. Может быть, кто-то был или кто-то слышал об этом событии. Тоже очень серьезный марафон. Такое очень масштабное событие, которое имело место вот в Севастополе. Ну, я к этой презентации, собственно, обращусь несколько позже. Сейчас хотел бы поговорить о самой истории, историческом контексте идеи Сетевого университета. Ну, может быть, несколько вынужденно широкими такими мазками, широкими штрихами. Конечно, вы знаете, мне сказали, что здесь представлены люди науки, просвещенная аудитория. Ну, как начинался вообще университет как таковой? Он начинался с различного рода, скажем так, кочующих подвижных форматов. Он лишь гораздо позже, да, спустя века со своего появления, да, в эпоху античности, средневекового периода, приобрел вид вот учреждения, здания, некого фиксированного пространства. Естественно, мы говорим об античной традиции университета. И в этом смысле, без всякого сомнения, вспоминаем путешествия, да, греческих философов, их диалоги. Наверное, самое лучшее выражение этой истории – это апология Сократа, известный диалог, да, платоновский, в котором описывается то, как Сократ путешествовал, беседовал с людьми, представителями, да, различного рода профессий, слоев общества, и реализовывал тем самым некий диалог мышлений, как это мы сейчас говорим. Ну и были созданы первые прообразы, да, там Платоновская академия, Ликей так называемый. Первые институции очень подвижные, да, хотя они имели некую локализацию, которые, безусловно, можно назвать сетевыми. И эта традиция уже в период, ну, можно сказать, позднего Средневековья, когда были образованы первые европейские университеты, была возобновлена в практике путешествий таких вот свободных художников, лекторов по европейским городам, и за ними перемещались их ученики, их аудитория. Они в разных городах читали, выступали с лекциями, вступали в беседы, вступали в дискуссии. Это было прообразом университета, и лишь потом он запечатлелся, он зафиксировался в всех институциях. У нас первым считается... Какой университет считается первым? Нет, московский. Прошу прощения, я имею в виду в мире. Нет. Это Болонский университет. И мы с вами знаем, сейчас не модно говорить о Болонском процессе по понятным причинам. Я даже сейчас личную историю вам расскажу. В этой теме Болонского процесса мы всегда думали, что это переход на бакалавриат и магистратуру. На самом деле, в чем главный смысл, главная суть Болонского процесса? Это переход, да, от дисциплин к кредитам, взаимная зачитываемость полученных компетенций в различных выраженных кредитах, да, полученных в разных университетах. Это как раз-таки стимулирование мобильности. И мы переходили на Болонскую систему для того, чтобы наши студенты наших вузов получили возможность включаться вот в это вот сетевое общеевропейское взаимодействие. И программы, обратите внимание, программы мобильности, европейские программы академической мобильности, о которых вы наверняка слышали, которые даже до сих пор в нынешних условиях не до конца свернуты, они называются Erasmus и Socrates. Ну, то есть это в честь Эразма Роттердамского, тоже путешественника по всей Европе, да. Ну и Сократа, о котором я вам уже сказал, который устраивал вот эти вот диалоги, за которые, собственно, был вынужден принять яд по приговору, да, суда. И вот история, к сожалению, история такова, что
Мой сын в Московском университете изучает международные отношения, в частности, итальянский язык, и должен был вот в прошлом семестре поехать на стажировку в Болонский университет. Вот в феврале, в январе мы собрали все документы 2021 года, началась спецоперация, и никуда он не поехал. Поэтому в данном случае мобильность ограничена сейчас особыми обстоятельствами, но я вам скажу, почему такой у нас подзаголовок-то и есть, да, в анонсе моей лекции, нужно ли создавать новые модели университетов в сложное для страны время. Это, кстати, препятствует действительно проекту реализации сетевого университета, хотя, возможно, он в некотором новом виде, забегая вперед, и возродится. Ну и что бы я хотел сказать далее. И сам по себе Фритьёф Нансен, именем которого, да, назван этот марафон лекций, этот фестиваль науки, это образец, ну, в высшей степени мобильности, да, высшей степени подвижности, да, интеллекта, научного, географического поиска. Это, наверное, правильный контекст для того, чтобы говорить о сетевом университете, сетевых формах образования в нашей стране, в мире. Да что там в мире? В нашей стране, я бы так сказал. И теперь вот об этой теме, да, сложная тема. Ну, мы не можем об этом не говорить, мы не можем об этом не сказать. Странная, наверное, какая-то тема. Здесь в Севастополе, там, извините, беспилотники летают, и один из них буквально спустя неделю попал в здание штаба морфлота, Черноморского флота. Да? Ну, там, конечно, небольшие были разрушения, там что-то случайное долетело, буквально через неделю после того, как уехали гости архипелага. А вы тут говорите о каких-то новых университетах, Родину надо спасать. Кстати, с беспилотниками тоже связана будет одна история, которую я сегодня вам расскажу. Так вот, казалось бы, ну, кроме всех тех должностей, которые назвали, я еще являюсь доцентом МИФИ, инженерно-физического института, который 80-летие отметил в конце прошлого года. И, казалось бы, это в 1953 году его так назвали. 1942 год, это к вопросу, нужно ли создавать университет в сложное для страны время, появляется Московский институт боеприпасов. 1942 год. Сам по себе МИФИ. Это 1953 год. Вы представляете себе, ну, страна в разрухе, в руинах, понимаете? И страна в условиях уже, по сути, новой войны, холодной войны. Когда, ну и вообще 1953 год, это очень такой значимый год, ну и в атомной отрасли, если говорить про МИФИ. В 1953 году в Обнинске строится первая в истории человечества атомная станция, которая дает электроэнергию в сеть. Ну, настоящие, да, были модельные какие-то, да, лабораторные. Первая в истории человечества. Это вопрос о том, кто у кого какие секреты украл. Да? Хотя, конечно, разведка работала, надо сказать, зная историю нашей атомной отрасли. Это не без этого. 1953 год, завершение строительства кампуса Московского университета на Ленинских горах. То же самое, представить себе, да, в каком, если посмотреть фотографии, кругом бараки. Вот этот вот район Раменки, который сейчас один из самых там дорогих, престижных в Москве, вокруг МГУ, условно говоря, между МГУ и МГИМО, да, он находится. Он застроен просто бараками. Там гуляют коровы. Да, и строится посреди этого университет, здание университета, которое до сегодняшнего момента остается самым высоким академическим зданием в мире, да, то есть самым высоким зданием университета. Тоже такой небольшой анекдот. Есть университет в Пенсильвании. Они почти чуть-чуть не дотягивают. Они ставят флагшток, чтобы быть выше, но его постоянно срывает ветром. Это такой, значит, российско-американский тоже анекдот из университетской жизни. Но так или иначе, мы видим, что хотя и не в сетевых формах, хотя тот же МИФИ создает целый ряд филиалов, филиальную сеть. До сих пор, хотя филиалы сокращали, филиалы МИФИ в 15 атомных городах по всей стране, включая, нет, в Железногорске, по-моему, в Железногорске и Зеленогорске в Красноярском крае не закрылись. Но вот Железногорск ставил там пару лет назад вопрос о восстановлении и развитии филиала МИФИ вновь. То есть это сеть, тоже сеть. А МГУ это такая сеть наоборот. Она, конечно, центрирована на Москву, но она привлекает со всей страны, со всего Советского Союза
огромное количество молодых людей, да, которые потом, опять же, сетевым образом зачастую возвращаются в регионы, потому что редко кто остался в Москве. Опять же, ехали по атомным городам, по наукоградам и так далее, и так далее. И, естественно, сложно переоценить значение этих вузов, которые вроде бы, ну зачем такое шикарное здание для университета строить в 1953 году, когда у вас кругом разруха, бараки и все прочее. Но вы понимаете, что какую роль это в итоге в конечном счете сыграло. И мне кажется, что это достаточно убедительное историческое обоснование того, что действительно как раз-таки и нужно в столь сложное для страны время мобилизовывать не только в смысле мобилизации военной, а в смысле мобилизации интеллектуального потенциала, его собирания, концентрации и обмена этим интеллектуальным ресурсом между научными и образовательными центрами, для чего сетевая модель, как я постараюсь далее показать, в достаточной степени подходит. Ну, у нас был, конечно, сложный период в дальнейшем. Я уже теперь перейду к 90-м. Ну, наверное, даже нет, еще к советскому времени, когда появилась вот эта вот форма заочного образования. Ну, например, крупнейшим вузом Советского Союза был Всероссийский заочный политехнический институт. Заочный. В нем училось какое-то огромное количество людей. Потом все это собрали, его тоже укрупняли. Помните, был процесс укрупнения вузов в моде? Всех собрали в Московский политех. И я вот какое-то время возглавлял, он назывался уже Гуманитарный экономический институт, причем имени Виктора Степановича Черномырдина. Потому что он, будучи, скажем, главой «Газпрома», помогал этому всему и там учился. Так была такая вот тоже в какой-то степени сетевая форма, но тоже центрированная на Москву. Но люди имели возможность приехать в Москву, сдавать там зачеты, экзамены. Все это было очно уже, все вполне зримо. Ну и в дальнейшем начался процесс, во многом связанный с профанацией идеи вот этого дистанционного сетевого образования, потому что многие вузы, особенно заочные, пользовались этим. Это была система продажи диплома в рассрочку. Я знаю московские вузы, не буду называть их, уже тоже укрупнили, значит, и ликвидировали, по сути, на которых студенты могли ни разу даже не появившись, да, сдавая по электронной почте, значит, задания, выплачивая, значит, по квитанции деньги у себя в городе, да, соответствующим образом получить в рассрочку диплом. Я даже не уверен, что они за ним приезжали в Москву, наверное, по почте высылали. То есть существовали даже такие, конечно, глубоко профанированные, профанические формы вот этого квази-сетевого образования. Ну и потом уже ближе к нашим дням это появление системы онлайн-курсов, платформ, как международных, так и российских, связанных с продвижением образовательных продуктов. Да. Потом появление, значит, MLS, значит, Mobile Learning System и так далее. И далее, как ни странно, ближе уже совсем к нашим временам, даже еще до конца не изжито, мы видим эпоху ковид, когда сетевые форматы образования развились настолько, что всем надоели. Я буквально, да, значит, несколько лет практически не появлялся в аудитории, все по Zoom читал, и я просто, ну, конечно... Это открытый вопрос, я думаю, что мы можем его обсудить в рамках дискуссии, а насколько это надо, очное присутствие, насколько необходим этот вот самый лектор в аудитории, зачем нужно куда-то ездить, это вопрос сложный. И вот уже переходя совсем уже к нашим дням, это было еще там на шаг, на год раньше, архипелаг в Великом Новгороде в августе 2021 года, где была сформулирована идея сетевого университета на первом такте. Это была идея сетевого университета наукоградов. Туда же быстро примонтировали задачу простраивания системы образования в атомных городах. И появилась такая вот модель сетевого университета наукоградов,
которая начала развиваться и потихонечку вот пришла к состоянию достаточно завершенного продукта. Да, вот здесь вот история, предыстория, контекст развития идеи сетевого университета. Вот от уже в самый новейший период, от архипелага до, соответственно, до дня сегодняшнего, хотя сегодня она уже претерпела достаточно серьезную трансформацию. Буквально уже будучи в Красноярске, должен был принять участие в опять же, дистантном формате, который в итоге отменился, но тем не менее идея, да, имеет дальнейшее развитие. Ну вот вы видите, да, контекст. Действительно, в декабре 2021 года президент выразил поддержку идеи создания фундаментального, значит, сетевого университета фундаментальной науки и технологий. И, собственно говоря, вот тот контекст, то обоснование, которое было представлено вот в рамках этой идеи, здесь на слайде вы это все видите. Повторяться не буду. Здесь ведущие и научные центры, это и Троицк, и научно-производственные объединения в атомных городах, и ведущие университеты, прежде всего НИЯ, МИФИ, наверное, основной. Ну и тот партнер, которому по должности положено, это, конечно же, университет 2035, который, собственно, в рамках университета НТИ, который, собственно, и был, вот, который и сейчас есть, и без сетевого университета, как вы знаете, один из ключевых игроков в области цифрового образования, повышения цифровой грамотности, цифровых компетенций и так далее. Конечно, далее встает вопрос, в какой степени нам нужна, во-первых, мобильность, и вообще в какой степени нам нужны какие-то очные форматы. Да? Вопрос, на который нужно, наверное, ответить принципиально, да? Вне даже вот этих всех обоснований официальных, которые представлены на этом слайде. Вот насколько нам для того, чтобы освоить ту или иную научную дисциплину, нужно очно присутствовать на лекции. Это вопрос очень сложный, дискуссионный. Конечно, это зависит от научной дисциплины, но совершенно точно для наук, в данном случае естественных в большей степени, для точных наук, очень важна лабораторная база, конечно. Конечно, мы говорим о том, что можно создать цифровой двойник, там, ядерного реактора, например, или даже ускорителя, да, частиц. Но я полагаю, что, конечно, гораздо большую пользу для физического образования, особенно для образования вот в этих профильных отраслях, была бы возможность хотя бы из Красноярска, да, физикам приехать в Новосибирск на СКИФ, да, вот, собственно, ускоритель, который был недавно построен и введен в строй. Это предполагает определенный порядок сетевого взаимодействия между соответствующими структурами. Университетом, в данном случае Сибирским федеральным, допустим, да, и соответствующим научным учреждениям. Сибирское отделение Российской академии наук, это в их, так сказать, системе существует, хотя это, скажем так, автономный научный объект, который, конечно, представляет значительный интерес, значительную ценность и совершенно необходим, если мы хотим в этой сфере быть лидерами или оставаться лидерами. Поэтому вот первое обоснование. Второе обоснование, конечно, если мы говорим о гуманитарных науках, наверное, ничто не заменит, и даже цифровой образ не заменит профессора, преподавателя, носителя уникальных педагогических компетенций, речевых навыков, да, навыков публичной речи, навыков общения, работы с аудиторией. Это невозможно заменить.
никаким зумом, хотя, вы знаете, мы тоже прорабатывали в МИФИ. Есть системы 3D-проекции. То есть, если вы хотите, можно преподавателя 3D спроецировать, он будет совершенно спокойно в рамках дополненной реальности у вас ходить по аудитории. Там, да? Нет, это действительно есть, действительно существует, и даже это не так дорого. Но тут, вы знаете, есть такая, если кто-то представляет университетскую общественность, есть такая угроза, что ну вот у нас порядка 600 университетов в стране. Если проецировать преподавателя, там можно оставить 1000 человек преподавателей на всю страну, да, и проецировать их. Другое дело, что они не смогут ответить на вопросы аудитории, да, огромной, порядка, опять же, 600 тысяч или там даже больше студентов, которые обучаются у нас по программам высшего образования, бакалавриата, магистратуры. Но, тем не менее, такая угроза тоже есть, тоже существует. И, конечно, если говорить о сегодняшнем бытовании, да, сегодняшнем развитии этой идеи, точно так же, как и ситуация с мобильностью, все это натолкнулось на ситуацию с проведением специальной военной операции и новыми приоритетами, да, в том числе и в системе образования, в том числе в субсидировании различного рода образовательных проектов. Это и различные совершенно такие очевидные решения. Это места для детей, служащих в зоне специальной военной операции, дополнительные бюджетные места и так далее, и так далее. Но и перевод образования, образовательных приоритетов на такой, будем говорить, полувоенный формат. Может быть, вы знаете, что буквально чуть ли не 30 или 31 декабря прошлого года, то есть под елочку, было принято решение о развитии в России индустрии беспилотных летательных аппаратов. И это, по сути, очередной нацпроект. То есть в это будут вложены огромные средства. Это все делается в том числе через университет НТИ, который я упоминал в качестве основного такого хедлайнера проекта сетевого университета. И 100 тысяч человек должны быть обучены по программам различного уровня в области беспилотных летательных аппаратов. Начиная от оперирования, то есть управления простейшего там, джойстиком на уровне, там, может быть, даже среднего или старшего школьного образования, и заканчивая фундаментальными аспектами этого всего дела, разработкой новых материалов, новых источников питания, новых систем связи, новых систем управления, особенно большим количеством роями, да, дронов и так далее, и так далее. Систем безопасности, конечно, обеспечения безопасности, да, вот в условиях возможной атаки. Это, опять же, не значит, что эта идея несовместима с идеей сетевого университета, как раз даже наоборот. Потому что для этого, по моему глубокому убеждению, как раз и необходима коллаборация между образовательными структурами различного уровня, причем даже не обязательно, скажем так, основного образования, дополнительного образования, кружки различного рода. У нас в высшей школе, в школе экономики кружковое движение очень развито. Вот как раз Дмитрий Земцов, проректор нашего университета, является лидером кружкового движения в России. Вы знаете, что там много сделано по робототехнике, по управлению различного рода роботизированными системами и так далее. Поэтому, естественно, это научно-производственное объединение, причем они, наверное, станут ключевым звеном вот этого проекта по развитию беспилотных летательных аппаратов. И, конечно, в конечном счете это научное учреждение. Поэтому мне кажется, что несмотря на некую смену приоритетов, да, в развитии сетевого университета, эта идея имеет право на существование, имеет хорошее будущее и будет реализована вот уже, наверное, в новом контексте, в новых рамках. Опять же, исторические прецеденты показывают, что это вполне уместно, и что нам нужно собирать, да, в единую сеть тот интеллектуальный, производственный, образовательный потенциал, который в стране есть, для того, чтобы мобилизовывать интеллектуальный ресурс, мобилизовывать тот потенциал, который есть, и его всячески развивать. Дальше вообще возникает вопрос о
мобильности. Я вот вам задал вопрос о том, насколько важно быть где-то очно, слушать очно преподавателя, поставил, да, вопрос, слушать очно преподавателя и присутствовать на реальной лабораторной базе. Точно так же вопрос, а чего мы ждем от обучения в университете? Вот какие ожидания? Тоже вот к вопросу. А что нам нужно? Качественное образование. А что входит в это понятие качественное образование? Мне кажется, что как раз в качественное образование это соответствие какому-то, если это научное образование, да, в наукоемких секторах, соответствие переднему краю науки, работа, стажировка, проектная деятельность на предприятиях, которые занимаются такого рода разработками, и готовность выйти на работу на эти предприятия по окончании, да, обучения. Поэтому, конечно, мы ожидаем, да, или, допустим, вы хотите получить доступ к какому-то ведущему ученому, которого нет в вашем регионе. Вы можете в данном случае, опираясь на инфраструктуру сетевого университета, вот таким вот образом, да, с таким механизмом, я слайд, да, цитировать, караоке не буду заниматься, вы все это видите на экране, с помощью этого формата студент, вернее, это магистрант, мы пока на магистерском уровне это проектировали, может поехать и получить практику, стажировку, консультацию у ведущего преподавателя, работающего в сфере реальной науки. Ну и, конечно, все-таки сетевой университет в значительной степени является и цифровым. Нельзя сказать, что это обязательно очно, что это куда-то поехать, и что обязательно где-нибудь там в НИИ сидеть. Вот Дмитрий Песков, советник президента по цифровому развитию, да, по-моему, как-то так, он любит использовать понятие «фиджитал», то есть сочетание цифрового и физического форматов обучения. И я думаю, что это вот как раз примерно то, что нужно. Допустим, на первом семестре, если говорить прямо вот в реальном аудиторном пространстве, студент приходит на первый семестр, обучаться в первом семестре магистратуры, дистанционно слушает презентации тех научных школ, которые ему предлагаются для выбора приоритетных. Да? Вот я некоторые представлю. Приоритетных в рамках сетевого университета. Опять же, это могут быть разные вещи. Вот сейчас мы говорим о беспилотности или конкретных фундаментальных направлениях, которые за беспилотностью стоят. Потому что, конечно, если мы хотим опережать, мы не можем, да, там просто скопировать китайский или иранский опыт, научить там этим всем делом управлять 100 тысяч человек и, значит, сложить руки. Конечно, нужно лидировать, и, конечно, нужно побеждать, как побеждала та же атомная отрасль, об истории которой я вкратце там некоторыми штрихами сказал вам выше. Поэтому вот, допустим, презентация в сетевом формате, выбор дальнейшей траектории обучения, следующий семестр после получения, опять же, вот этого дистантного, ну, ты просто рисуй механизм, как это выглядит. Вот магистрант приходит учиться, поступает, допустим, в МИФИ, слушает презентации, да, в дистантном формате, одновременно получают блок фундаментальных дисциплин на базе МИФИ, которые нужны, потому что это магистратура, ну, такие, скажем так, общенаучные, специально научные вещи в рамках его профиля, его магистерской программы. На следующий семестр, на второй, он едет в научный или научно-производственный центр, где эта компетенция в наибольшей степени представлена, да? Проходит там стажировку. Следующим шагом, ну, мы когда-то до начала еще спецоперации думали, что это будет следующий шаг, это будет зарубежная стажировка. И следующий шаг – это как бы такая практика уже в какой-нибудь высокотехнологичной компании. Вот на первых слайдах вы видели, что там Росатом у нас был представлен в качестве партнеров, Ростех и так далее. Получает практику, из которой он автоматически переходит в две траектории. Либо, значит, в наукоемкую компанию, в наукоемкую корпорацию, либо он движется по научному треку, поступает в аспирантуру и дальше продолжает исследования, и в том числе в таком же, да, сетевом режиме, сетевом формате. Вот такая вот краткая иллюстрация, да, того, что мы ожидали, какая была система ожиданий. Вот она примерно вот так представлена графически. Да. Мы видим здесь ведущие инженерно-технические вузы, цифровую платформу, которую
предоставляет университет 2035, и, с другой стороны, научная организация наукоградов и атомных городов. Вот здесь отмечены ведущие атомные города, в основном те, в которых есть просто города, где атомные станции, хотя при станциях тоже есть центры каких-то научных компетенций, но, как правило, это научные институты. Например, главный из них – это Всероссийский научно-исследовательский институт ядерной физики и фундаментальной физики, соответственно, в городах Сарове, Нижегородской области и Снежинске, Челябинской области. Это ведущие ядерные интеллектуальные центры страны. Поэтому вот так виделась. Я думаю, что мало что изменилось. Еще раз хочу сказать, что здесь сама модель, само образовательное содержание этой модели может быть совершенно различным. То есть приоритетные направления сюда могут быть заложены совершенно разные. Вот здесь на слайдах представлены будут те, которые виделись на момент, может быть, 2001, начала 2002 годов. Но еще раз хочу сказать, что приоритеты, что закономерно, несколько у нас меняются. Соответственно, вызовы времени. Опять же хочу сказать, в том плане, в том разрезе, как они виделись в 2021, в начале 2022 года. И на самом деле, вы знаете, фундаментальная подготовка, фундаментальные науки, они на то и фундаментальные, что в общем-то, они не должны терять актуальности. И вещи, которые помечены здесь, они на самом деле пригодны и в аспектах, допустим, лазерная физика. Допустим, возьмем лазерную физику, системы, допустим, лазерные системы связи. Вы понимаете, что сейчас они используются для двух вещей. Во-первых, для подавления спутников. Недавно прошла новость, что, и в том числе, помните, был такой момент, когда Илон Маск объявил о том, что он против использования в военных целях своих спутников систем связи. Есть версия, что это произошло потому, что они оказались уязвимыми перед российскими системами лазерного подавления в данном случае. Это актуально и для беспилотников, потому что вы понимаете, что беспилотники на сегодняшний момент управляются с помощью традиционных систем связи, спутниковой. Существуют технологии лазерной связи, так называемый Wi-Fi, которые используются для того, чтобы обеспечить неуязвимость беспилотника, потому что каким бы он ни был, он может быть перенаправлен просто на самого, так скажем, его создателя. Это серьезная такая проблема, потому что там существуют разные такие разработки. Немножечко пришлось входить и в эту тему, хотя я гуманитарий, конечно. Но допустим, существует проблема питания. Вроде бы есть очень интересное техническое решение. Допустим, беспилотник, который содержит в себе ядерную батарейку. В этой технологии нет ничего нового. Я, наверное, не открою никаких секретов, что в Железногорске прекрасно это все делается еще, очень давно. И, кстати, белые медведи – это маячки, которые используются в Арктике, которые надолго ставятся. Эти штуки едят. Так что Нансен здесь тоже при чем. Допустим, этот беспилотник, он может висеть вечно. Любое желание его сбить, допустим, обернется только тем, что грязная бомба и ядерные отходы упадут на территорию, над которой его сбили. Но дальше стоит вопрос, а будет ли он там висеть и не перенаправит ли его обратно, понимаете? А это вопрос уже связи. Вот такие интересные связки здесь существуют, только на примере лазерной физики. Ну и, конечно, все остальные фундаментальные направления, которые здесь на сайте отмечены, они имеют значение, они имеют двойное назначение и совершенно не зависят от конъюнктуры. Опять же, это и есть свойство фундаментальной науки. Коль у нас секция науки, мы должны об этом четко заявлять. Те программы, которые были предложены, проработки. Здесь, видите, на самом деле достаточно велика роль МИФИ.
Действительно, в рамках программы «Приоритет», похожая программа есть и в Сибирском федеральном университете, программа «Приоритет-2030», был в прошлом году уже на практике, да, если все-таки на федеральном уровне это осталось проектом пока что, то в МИФИ был реализован проект сетевого университета МИФИ, и как раз в рамках его, в том числе, готовилась презентация на архипелаге. Кстати, проект «Победитель архипелага 2022». Вот, собственно говоря, принципиальная структура обучения по двум образовательным программам, опять же, лазеры и физика элементарных частиц и космология здесь представлена. В обоих случаях МИФИ, предполагаемый другой вуз-партнер. Там, ну, это может быть МАИ, авиационный институт, если мы говорим про беспилотность, Бауманка. Ведущие региональные вузы, если физика элементарных частиц, то, не знаю, допустим, Сибирское отделение, РАН, Томский университет и так далее. Тут у Красноярского университета немножко другой порядок приоритетов, поэтому я здесь не упоминаю, хотя с огромным уважением отношусь, естественно, к Сибирскому федеральному университету. Ну и системы НИИ, которые вот это все дело поддерживают, и наукограды как территории базирования этих научно-исследовательских институтов. Наукограды – это особая проблема, я отдельно о ней скажу. В некотором смысле, когда мы говорим о наукоградах или атомных городах, которые тоже есть в Красноярском крае, я их упоминал, нуждаются в некотором, знаете, как бы сказать, оживлении, да, в некотором импульсе развития. Потому что, конечно, кадровый потенциал сокращается, старшее поколение ученых уходит, происходит старение, да, средний возраст научных сотрудников достаточно высокий. И, собственно говоря, сама по себе социальная среда такая уже ретро, устаревшая, даже при всей нашей советской такой вот в хорошем смысле ностальгии. В том же Железногорске очень красивый исторический центр, это действительно так, есть на что посмотреть. Но это все как-то в прошлом и, в общем, достаточно ветхо уже выглядит. Поэтому исходно, когда эта идея развивалась в рамках идеи сетевого университета наукоградов, мы имели в виду в том числе и социальную функцию оживления этих территорий. Хотя я, конечно, всегда считал, что сам по себе там потенциал не измеряется прошлыми заслугами. Я сам из наукограда, космического, правда, наукограда из Королева. Кстати, опять же, для Красноярского края это характерно. Тот же Железногорск – это две корпорации, два научных центра. Это Институт Решетнева, Институт спутниковых систем, крупнейший в стране. Но, кстати, уже не крупнейший, потому что «Газпром» строит в Подмосковье спутниковый завод. «Газпром» строит в Подмосковье спутниковый завод, да, который будет выпускать спутников больше, чем Институт Решетнева. Представляете себе? Ну, они, конечно, другого назначения, проект «Сфера» никуда не девается, но это для мониторинга трубопроводов, энергетических, транспортных систем, что тоже актуально, как вы догадываетесь, в условиях повышенного внимания к нашим газопроводам со стороны западных партнеров. Назовем это так. Поэтому вот три типа субъектов. Это вузы в рамках сетевых образовательных программ, на сей счет есть нормативная база Минобра, это НИИ, это наукограды. Ну, я бы все-таки здесь еще добавил, мы не стали об этом заявлять, собственно говоря, официально, потому что у корпораций есть собственные образовательные структуры, но я, конечно, в этой модели всегда видел ведущие корпорации. Как минимум три. Росатом, прежде всего, но если атомные города, вы никуда не поедете без Росатома. Это Ростех и Роскосмос. Как минимум три корпорации, которые, конечно, должны быть вовлечены в процессы, которые должны быть работодателями для выпускников. Потому что, конечно, для выпускников того же МИФИ приоритетной является работа в центральном офисе Росатома, да, московском, да, потому что там, наверное, да, зарплата начинается где-то от 100, ну, может быть, от 80 тысяч, что, наверное, на старте не так уж и плохо. Так что вот такая модель была построена. Вот как она выглядит с точки зрения всей образовательной траектории, да? Начиная от школы. И вот вы видите сетевой научпоп. Да, 5 минут до того, как я приступлю к ответам на вопросы. Да? А я, собственно говоря, уже и заканчиваю.
Соответственно, вот обучение в сетевом пространстве изначально, сетевой научпоп. Я, кстати, ожидал, что будет такая студенческая старшая школьная аудитория. Обычно на фестиваль науки в МГУ приходит именно такая публика, то есть кто готовится к поступлению, к интеграции университетского пространства. Здесь мне приятно видеть уже таких вот опытных людей, связанных с наукой, с образованием. Замечательно. Но дальше, соответственно, сетевой научпоп, то, в чем с вами чем с вами мы сегодня занимаемся. И, значит, сетевые олимпиады и конкурсы, дальше предмагистрарий, ну и, собственно говоря, остальное вы видите. Наверное, важный момент — командная работа. Я не считаю это принципиальным, я считаю, что все-таки путь великого ученого, да, как если мы рассматриваем сетевой университет фундаментальной науки и технологий как университет гениев, да, прогрессоров, как Песков любит выражаться. Помните у Стругацких такие, которые обеспечивают прогресс на далеких планетах по всем канонам формационной теории марксистской. Ну, трудно быть Богом или обитаемый остров, там целый ряд. Вот, то мы, конечно, не обязательно должны сгонять в команды. Это штука индивидуальная, хотя правда и то, что современные большие научные проекты делаются большими коллективами ученых. Ну, здесь я не буду подробно останавливаться. Здесь ряд проектировавшихся на тот момент программ. Это все уже в некотором смысле устарело. Здесь немножечко про Троицк, как один из вот таких модельных центров научных, которые в наибольшей степени, с нашей точки зрения, готовы. И куда бы с удовольствием поехали, потому что Троицк — это Москва. Он на территории так называемой Новой Москвы, то есть вот этого прирезанного куска Московской области на западе столицы. То есть Троицк — это теперь центр Москвы практически. Да. Ну вот, соответственно, опять же, это троицкая история. Не буду на ней подробно останавливаться, она в большей степени частная. Также вот проекты образовательного центра, образовательного пространства, на базе которого все это планируется реализовывать. Мне кажется, достаточно любопытный проект и перспективный, опять же, с учетом его локализации. Да, ну вот и на тот момент, опять же, я еще раз хочу сказать, что это июль 2022 года. Мы действительно шли по этому пути примерно до декабря прошлого года, когда появилась вот эта вот насущная необходимость и соответствующий национальный проект по беспилотным летательным аппаратам. И, конечно, сейчас мы ведем такую достаточно активную перенастройку проекта сетевого университета под задачи этого, по сути дела, нового нацпроекта. Но еще раз хочу повторить, что совершенно не меняется сама идея, сама модель, меняется лишь образовательный, так скажем, контент, да, начинка и линейка тех программ, которые будут на этой базе реализованы.